копия злодейка пробежала, а? Голодная, наверное. А я, говорит, наверное, голодная, наверное. Поэтому и пришла. Наверное. Злодейка какая. Ну, там тоже сидят злодеи. А мы, говорит, злодеи сидим там, да. Да опять мороз, опять не работает зум. Что-то такое вообще. Голубь прилетел. Сизокрылый. Копия. Дай-ка я присяду рядом с тобой. Ну и куда ты пошла? Ты же не наелась еще. Смотри, какая ты. Красавица какая, а? Копия, злодейка. Дай я тебя поглажу. Под правильную руку села. Какая молодец. Какая ты молодец. Копия. А я там ее ждал у входа. Думаю, вон какая она голодная, это же. А она здесь около кормушки. Молодец какая. Злодеи ходят тут, дворники. Копия, да я тебя поглажу. Солнце. А, вот так вот. Вчера она, позавчера вообще не давалась. Вчера чуть-чуть, говорит, можно ухо потрогать одно. А сейчас, говорит, гладь давай меня. Давай, говорит, гладь. Ты, говорит, руки-то убери, говорит, не мешай кушать. Солнце. Какая белочка, а? Копия. Голодная, очень голодная. Видно, что голодная очень. Как она накинулась. А кормушки заняты, да. А она чужая здесь. Она разогнать не может никого. Да, копия? А я, говорит, не могу никого разогнать. А то бы, говорит, сейчас как разогнала бы, говорит, всех бы. Я вспоминаю безумие Шишечная. Если кто не видел ролик, как копия обиделась, найдите, посмотрите. По-моему, так и называется копия. Копия обиделась на меня. Такая злодейка. Это же жесть просто. Копия. Злодейка. Какая ты злодейка, да. Солнце. Хорошая какая-то, а. Солнышко. Ну-ка, тут желающие-то есть, нет? Не, желающих нету. Не, они сидели передо мной. Мы, говорит, желаем орешков. А когда руку протягиваешь, ты, говорит, опоздал, говорит. Надо быстрее, говорит, все делать. Копия. Ну-ка, подожди-ка, копия, дай посмотрим. Нет, вроде она еще не беременная. Солнце. Какая молодец. Какая ты хорошенькая, копия. Ты же гладибельная была. Самая гладибельная белка, кстати. Там он за деревом скрывается, зверь какой-то опасный. Копия, ты даже не дергайся. Ну-ка, зверь опасный. Что-то перекинул я немножко. Давай ищи. Нашел, да, молодец. Копия. Надо и орешков положить. Голодная она. Ну, видно, что зверюга голодная. Я положу орешки сюда. Копия. А то вдруг... Вдруг ты побежишь... И без орешка, как же так? Дай. Есть и грецкие, кстати. Копия, ты даже не дергайся. Сиди, ешь.
Не вздумай никуда бежать. Положил я грецкий. Ну-ка. Давай. Вот. Умница какая. Какая умница. Копия орешек ест. Молодец какая. Копия. Золото. Я специально маленький орешек дал. Поменьше. А то с большим она могла убежать куда-нибудь. Ну да. Солнце какая. Какая умница, а. Я, говорит, подбежала. Не, зуб не работает, жалко. Ворона ему, видимо, конечно. Ну, она верхами поскачет, наверное. Мое предположение. Сколько раз она тут бегала верхами. А, нет. Какие верхи, говорит? Ты что, говорит? Это же долго. Потеряла орешек, а? Сейчас отнимут у ней. Нашла. Аня говорит, нашла. Побежала, да. Ну, с одной стороны, опасно бегать по снегу, неудобно. А с другой стороны, по макушкам, это же долго. И опасно тоже, упасть можно. Ну, все. Вороны проморгали свой шанс. Все. Все.